здесь ветром прилег у ног после путей и дорог. Раньше прийти не мог. Николай Караченцев – прекрасный актер. Мужчина не имеет права соединять слова «я» и «устал». Он может один раз в жизни сказать «нет больше сил» и умереть. Мечту не надо трепать. Держи ее при себе, иначе она станет похожей на замусоленную купюру. Мы живем в эпоху дилетантов. Я сужу об этом, исходя из того, как у нас руководят на самых высоких постах, отчего замерзают районы и проваливаются дома. Кинематограф не исключение. Любящие люди должны душами разговаривать, а если не получается, что языками трепаться? Если когда-то два человека на площади разложили коврик, и это уже считалось театром, то сегодня громадная сценическая инфраструктура сложилась. Сложнейшие декорации, сценография. И все это ради того, чтобы в центре всего этого находился человек, сердце которого летело к сердцу того, кто сидит в зрительном зале. О мой Господь, всевидящий мой Боже, душа моя лежит на смертном ложе, хоть бренное еще в движении тела, бредущее в грядущий предел, иду к Тебе за истиной святою, чтобы узнать, чего я в жизни стою, кто я такой, идущий к очищению, и в чем, Господь, мое предназначение. Я звал Тебя, свидетели и судьи, когда свой беспредел творили люди, я бился с ними честно и жестоко, но был как воин в поле одинокий. Я звал Тебя, но Ты был чем-то занят. Когда я плакал горькими слезами о матери моей, к Тебе ушедшей из этой горькой жизни сумасшедшей. О Господи мой Боже, милосердный, Ты не оставь молитву безответной, оставь глоток любви неистребимой и сохрани любовь мою, моей любимой. Мне без Тебя путь дальний невозможен. Прошу Тебя, о милосердный Боже, спаси меня от немощи и скверной. Ты пастырь мой, а я слуга Твой верный. Я здесь ветром прилег у ног после путей дорог, раньше прийти не мог. Я здесь, благослови закат, тихий, как листопад. Знаю, что виноват. Искушает судьба, искушает. Все когда-то грехи совершают, но неведение шагом невольным, самым близким мы делаем больно. Искушает судьба, искушает, но она ничего не решает, только наша любовь. Только наша любовь вновь из пепла меня воскрешает. Я здесь, просит душа тепла. Осень костры зажгла, знаю, как ты ждала. Я здесь, благослови закат, тихий, как листопад. Знаю, что виноват. Искушает судьба, искушает. Все когда-то грехи совершают. И в неведении шагом невольным, самым близким, мы делаем больно. Искушает судьба, искушает. Но она ничего не решает, только наша любовь. Только наша любовь вновь из пепла меня воскрешает. Я здесь, ветром прилег у ног, после путей дорог, раньше прийти не мог. Ты здесь, звезды сошли с небес, слышит река и лес эту благую весть. Искушает судьба, искушает, все когда-то грехи совершают, и в неведении шагом невольным, самым близким, мы делаем больно. Искушает судьба, искушает, но она ничего не решает, только наша любовь вновь из пепла меня воскрешает. Что наступит день печальный, раньше я не знал. Мне верилось, что счастье будет длиться без конца. Когда твои глаза смотрели на меня, в них столько было ясного огня. Но если снова суждено мне жизнь начать, свою любовь я болью в сердце сберегу. Мольбой в чужих глазах кричит твоя печаль. Я не солгу, я не солгу, я не солгу.
Скверы, парки, аллеи там, где ты прошла, полны воспоминаний наших первых встреч с тобой. И синяя звезда склонилась надо мной, маня к себе, как светлый образ твой. Но если снова суждено мне жизнь начать, свою любовь я с болью в сердце сберегу. Мольбой в чужих глазах кричит твоя печаль, я не солгу. Я не солгу, я не солгу. Все молчание темной ночи я возьму с собой. Тебе ж я рассвет весенний в мае подарю. Тогда в твоей судьбе не станет черных дней, а только белый свет любви моей. Я не зову тебя назад, я не зову. Я просто рядом буду плыть с тобою, как тень. Я разделю с тобой и радость, и беду, я не солгу. Я не солгу, я не солгу. Актерское дело – это болезнь. Это не профессия. Это зараза. Когда-то я себе поставил невыполнимую задачу – научиться в своей профессии делать все. Я понимаю, что никогда в жизни я до этого не дойду. Но я буду к этому стремиться. Я всегда хотел быть первым артистом в мире. И не меньше. Может, это и не получится. Но надо ставить себе задачи максимальные. Иначе мы разменяемся. Иначе мы привыкнем. И так сойдет. Черт побери. Живут же люди. Влюбляются. Ходят в театры. Не выражайся, Билли. В библиотеке. Десять лет в ожидании прошло. Ты в пути, ты все ближе ко мне. Что в пути тебе было светло, я свечу оставляю в окне. 20 лет ожидания прошло. Ты в пути, ты все ближе ко мне. Ты поборешь всемирное зло. Я свечу оставляю в окне. 30 лет в ожидании прошло. Ты в пути, ты все ближе ко мне. У меня отрастает крыло. Я оставила свечку в окне. Николай, спасибо за жизнь на этом свете, за работу, за все роли и образы, и, конечно же, за истинное служение искусству. Николай Караченцев всегда будет жив в наших сердцах.